С вами черный археолог. Сегодня я решил копать тут, ну, сделать куб, поискать, может, как найду что-то как хорошее. Просто тут, как я искал в интернет, тут история были как немецкие. И немецкие после их всегда есть как что-то интересное. Как вы видите, туман, вообще нормальный. Посмотрим монеты, золото или металл. Ну, как вы видите, по пути за царская монеты, царское золото. Вот. Хорошо. Как вы видите, вот тут. Камушей тут. Хорошо. Ну, пойдем, короче. Как вы видите, ребята, я что-то нашел тут. Сейчас. Тут. И тут. Хорошо. Сейчас я буду копать вот это что-то. И покажу. Видите, я копал. Ничего интересного. Такой кусочек металла. Короче, я просто решил, когда есть что-то интересное побольше, я покажу вам. Ну, эти мелочи не надо, короче. Ну ладно, давайте. Дальше. Здравствуйте всем. Еще раз. Я почти, да, не знаю, 15 минут, я не знаю, больше я копаю. Посмотрите. Смотрите. Тяжело вообще. И вот что я нашел. Не знаю, что это. Скажите мне, пожалуйста, в комментариях, что это такое. Или для трактора, или тут вообще будет поезд, или что. Вот такая. Ну просто как я вижу, что тут как типа дерево есть. Она такая старенькая, тяжеленькая, хорошенькая. Ну вот. Вот это вообще. Короче, пойду дальше. Находка еще. Просто, ребят, не знаю почему как не попадает в моя дорога, как типа монеты. Я копал тут, далее как типа сигнал для что-то как большая. Смотрите, что я нашел. Оцените, ребят. Может, это для трактора, не знаю. Нифига себе. Это хорошо, догодится. Дальше поехать. Вот и все. Не все. Ну просто я решил чуть-чуть отдыхать. Ну, чаек, курить. Вот. Тут, сейчас я покажу вам, где это именно. Видите, там, вот где вот это камушах. Там жил царь раньше. Они говорили, что они убили его. Не знаю в каком год. Но он был сильно жадный. Пока он успел, но пока еще не убили его, он успел спрятать, как там, золото царское его. Там, как говорят, мешок там есть как полный. Почти люди 50 лет они как пробовали искать тут, а вообще. Везде. И они не могут как найти ее. Ну, кто знает, может как получится для меня. Дай бог. Ну, попью чаек и потом пойду дальше. Еще раз, ребята. Я не знаю почему, как мне везет просто с металлом. Вот мой дракончик. Да, сигнал тут такой, как небольшой, средний. Копаю, я нашел вот тут. Оцените, ребята. Может это что-то старое, ну просто как ломано только. Видите? Блин, я вижу как это что сталь, блин. И там хочу как пойти. Но я, наверное, оставлю ее. Вот это место до завтра, короче. Короче, не забывайте, ребята, как подписаться на мой канал, чтобы еще новые. Я каждый день буду как, ну, ходить и показать для вам, и копать, и может как найдем вместе что-то интересное. Не забывайте тоже комментарии ваши. Мне как так ваше мнение интересует. Если честно, хочу узнавать, ну, как и так. Но просто я не знаю, почему мне не везет, короче, как
с металлом, короче, с монетом. А кто знает, может как найдем как что-то как интересное. Потому что если же вчера, что недалеко от меня нашли типа оружие и вот это как гранаты, как старенькое вот время Вторая война, короче. Недалеко отсюда. Может как попробуем завтра тут и потом пойдем там. Может найдем что-то, короче. Ну, давайте, ребят, до завтра.